Здравствуйте, мои девочки, здравствуйте, мои куколки, с вами снова я, Алика, рада вас всех приветствовать на своем канале. Солнышки, делаем себе дальше добрости и приятности. Смотрим на себя, на четырех королев, и давайте узнаем, что стучит, гремит, на пороге стоит, что уже спешит в вашу жизнь, какие события. Подумайте о себе, выбирайте интуитивно, по вариантам, не привязываясь к стихиям. Кому надежнее по стихиям, как обычно в описании под видео в тайм-кодах находим свой. Первый сегодня Таро Чародеев, второй Ведьмочек, третий Гранд Люкс Таро и четвертый вариант Дилемма. Подумайте о себе, задайте соответствующий вопрос, что стучит, гремит, на пороге стоит, что уже спешит в вашу жизнь. Мы начинаем с первого, кто у меня выбрал его или королеву жезлов. Давайте глянем изначально, какая женщина пришла, понимать, ваш ли это расклад. Яркая, мощная, пробивная, инициативная, идейная, умеющая достигать поставленных целей, не теряющаяся в каких-то сложных тупиковых ситуациях. У вас на все есть решение, у вас на все есть ответ. Кто-то может вас считать, девочки, слишком умной, да, то есть, но, как говорится, нет предела совершенству, и завидовать надо молча, либо тихо. Здесь у меня женщина, которая четко знает, чего она хочет, куда она движется, как это получить. У кого-то сейчас на повестке дня какие-то поездки, перемещения, может, кто-то планирует переезд, кто-то просто отдохнуть у меня хочет, да, то есть у кого-то, кстати, сейчас какие-то модификации внешности, стиля, имиджа, коррекции, там, я не знаю, веса. Здесь у меня женщина, которая очень интересна мужчинам, но, девочки, не все мужчины интересны вам. Вы не переносите неопределенность, безответственность, и вы уже просто на такое насмотрелись. И вот если мужчина идет к вам непонятно с чем, вы говорите, что выход там же, где и вход. Если вы узнаете себя, то есть вы не тратите время зря. Давайте смотреть, соответственно, что стучит, гремит, на пороге стоит. Итак, что стучит? Решение, девочки, какой-то ситуации, связанной, да, с у кого-то документами, имуществом, бытом, недвижимостью, какой-то зависшей в пространстве и времени, где может фигурировать какой-то человек. Мужчина стихии огня, либо не обязательно, который, собственно, является инициатором проблем, да, для вас, каких-то там затыков, препятствий, барьеров, либо с помощью, девочки, этого человека, это общий расклад, пожалуйста, помним, пожалуйста, эта ситуация и будет решена. Но здесь вот вы даже не представляете, что сейчас как бы меняются кардинально декорации у вас за спиной. То есть у вас сейчас относительно этой ситуации такое ощущение, да, что ничего не происходит, что везде то ли действительно засада, то ли куда ни постучитесь, кому не обратитесь, никому, девочки, нет дела. Здесь как раз вот эта ситуация обретет неожиданный поворот событий, да, и, как говорится, разрешится в наилучшую для вас сторону. Если вы сейчас в ссоре с каким-то мужчиной, опять-таки стихии огня, это может быть кто угодно, для вас это общий расклад, то здесь как раз на горизонте, да, то есть налаживание ситуации. Давайте глянем, что гремит. Денежка, девочки, интересные предложения по работе, повышение, надбавки, премии, новые клиенты, новые перспективные знакомства, новые варианты места работы и подработки. То есть здесь у вас улучшение материального благополучия. И что же на пороге стоит? Вылетает сама, девочки, карта. Спешит уже, видимо, вот-вот. Смотрите, здесь решение какого-то момента, связанного с поездками, с перемещением. Возможно, у кого-то есть проблемы в коллективе, да, либо у кого-то не заладились отношения с ребенком, с детьми, там это общий расклад. Вот здесь идет разрешение этой ситуации. Если кто-то у меня планировал какую-то покупку, но она не получалась, не было денежки, не было подходящего варианта, здесь наконец-то все найдется и все произойдет. Вот такие, собственно, у вас интересные события. Второй вариант, кто у меня выбрал его или королеву мечей. Давайте изначально глянем, какая женщина пришла, понимать, ваш ли это расклад.
Женщина-девочка. Вы очень, девочки, такие, знаете, притягательные в глазах иных людей, женщин, мужчин. Вы очень симпатичны, вы харизматичны, вы привлекательны. Кто-то не выглядит на свой возраст и никогда не будет. Кто-то у меня здесь очень обладает таким взглядом, знаете, вот когда душа проглядывает, очень добродушным, добрым. Вы чуткие, отзывчивые, вы сопереживательны. Если кто-то нуждается в помощи, вы ее всегда окажете. Здесь у меня очень развита интуиция у женщины, да, то есть вы не боитесь начинать ничего сначала, вы не единожды это по жизни делали, как говорится, у вас есть опыт. Вы очень терпеливы, выносливы. Вы, девочки, я бы сказала, вот настолько самодостаточны, да, что, как говорится, вам для счастья и себя хватает, и, в принципе, вам никогда не скучно и наедине с собой. Вы находите какие-то занятия, какие-то дела. Кто-то мне сейчас подумывает о каком-то начинании, да, возможно, что-то хочет изучить. Кто-то может работать сам на себя, либо подумывать о собственном бизнесе. У кого-то действительно есть питомец, там кошка, девочки, животные, это общий расклад. Кто-то подкармливает бездомных животных, кто-то мне занимается благотворительностью. Здесь у меня очень такая специфическая, особенная женщина, которых сегодня, девочки, мало. Люди эту вот доброту чувствуют, не единожды ею пользовались, но вот от таких моментов вы научились закрываться. И если вот попасть в круг людей, которым вы доверяете, рядом с вами можно быть очень и очень счастливым человеком. Если вы узнаете себя, давайте спросим, что же стучит, гремит, на пороге стоит. Итак, что стучит? Денежка, девочки, разрешение каких-то финансовых сложностей, возможно, какая-то значимая для вас покупка, да, то есть, которую вы планировали, и она как-то не получалась. Возможно, просто приближаются сроки, да, то есть возможности реализации ее. У кого-то действительно решение финансовых сложностей, у кого-то новые финансовые возможности, источники дохода, смена места работы, да, то есть у кого-то расширение клиентской базы, кто с чем у меня взаимодействует. Но здесь вот идет, какие-то идут перемены, да, в материальной финансовой жизни, которые вас очень и очень сильно, девочки, порадуют, когда дом, да, как говорится, будет полной чашей, когда вы обретете уверенность, гармонию в сегодняшнем и в завтрашнем дне, и какие-то финансовые, материальные переживания от вас просто отойдут. Что гремит? Ну, смотрите, если вы в ссоре с кем-то из ваших родных и близких, это может быть ваша мать, тетя, бабушка, свекровь, да, здесь будет примирение, здесь будет прояснение ситуации, налаживание, да, то есть контакта и восстановление нормальных взаимоотношений. Если вы в ссоре с кем-то из детей, да, тоже, здесь момент такой. Если у вас сейчас есть разногласия с вашим партнером, здесь тоже будут расставлены все точки над «и». Здесь эта ситуация болезненная, тревожная заканчивается примирением. Если кто-то у меня планирует беременность, девочки, и не получалось, то наконец-то все получится. Здесь вот такой интересный аспект. Если у меня у кого-то сейчас опять-таки на повестке дня решение каких-то вопросов с документами, связанными с имуществом, с финансами, с какими-то там, я не знаю, справками утвердительными, учредительными и тому подобное, документами, где были проволочки, это тоже все разрешится. Что на пороге? Если у меня кто-то болеет, девочки, это улучшение, да, состояния здоровья. Если у меня кто-то планировал какую-то поездку, либо встречу с кем-то из ваших родных и близких, и она не получалась, срывалась, то здесь наконец-то препятствия нейтрализуются, и все у вас получится. Если кто-то у меня сейчас опять-таки
планировал, допустим, приобретение движимого средства, либо идут какие-то моменты регулировки документального характера относительно него же, и что-то опять шло не так, здесь тоже, девочки, все получится. У каждого будет свой вариант, расклад общий, но вот такие хорошие события к вам спешат. Третий вариант, кто у меня выбрал, его или королеву кубков. Давайте изначально глянем, какая женщина пришла. Понимать, ваш ли это расклад. Женщина, которая не опускает руки, что бы там ни происходило, не позволяет это делать окружающим. Вы можете, девочки, вселить уверенность в свои силы в кого угодно, да, то есть иногда, точнее очень часто к вам люди приходят как к последней инстанции, да, вот когда уже, как говорится, некуда бежать, не зная, что делать, вы можете найти вариант, подобрать решение, мотивировать, воодушевить. У кого-то здесь действительно может проходить работа, связанная с психологией, с наставничеством, кураторством, педагогика девочки, у кого-то сфера юриспруденции, у кого-то сфера здоровья, медицины, да, то есть здесь у меня женщина, обладающая при этом очень таким острым аналитическим складом ума, и вот в ситуациях каких-то таких патовых, где другие теряются, у вас есть не только решение, но еще несколько вариантов. Здесь у меня женщина, которая очень взаимная, справедливая, вы не любите лжи, вы не любите фальши, вы не любите, когда кто-то использует вас, либо кого-то, вы стараетесь от таких людей держаться подальше, вы это пресекаете, вы не любите сплетен, девочки. И вы говорите, что чем совать нос в чужую жизнь, лучше суньте его в свои дела, пойдите займитесь саморазвитием, образованием, да, то есть примените себе, точнее найдите себе достойное применение. Здесь у меня высокопрофессиональная женщина, на которую равняются, вы очень авторитетны на своем профессиональном поприще. И здесь кто-то сейчас у меня, кстати, может быть задействован, допустим, там в организации каких-то поездок, перемещений, либо вы планируете, кто-то переезд, девочки организовывают, либо недавно сменил место жительства и сейчас, как говорится, адаптируется на новом месте. Но там, где вы, всегда хорошо, там, где вы, всегда уютно, потому что рядом с вами, девочки, надежно, комфортно и тепло. Если вы узнаете себя, давайте спросим, что же стучит, гремит, на пороге стоит. Итак, что стучит? Завершение какой-то очень непонятной, болезненной, мутной, тяжелой ситуации, да, то есть это может быть связано с вашим социумом, с вашим окружением. Быт, дела, я не знаю, в общем-то, соседи, девочки, коллектив, родственники, вот где у вас есть такой, мягко скажем, затык, да, то есть болезненность ситуации для вас лично, где вот ваши собственные интересы как-то попираются, ущемляются. Кто-то может вам пакостить, да, то есть, я не знаю, там вредить, девочки. И вот эта ситуация завершается. Если у кого-то, опять-таки, здесь моменты на повестке дня поездок, переездов, смена места работы, там повышение по должности, где, опять-таки, вот что-то шло вразрез с вашими желаниями и не клеилось, здесь наконец-то все склеится. Давайте посмотрим, что гремит. Налаживание взаимодействия с какой-то девочкой-женщиной, да, она может быть, конечно, стихией Земли, но не обязательно. Это может быть ваша мать, ваша, я не знаю, там, тетя, ваша свекровь, у кого-то это ваша дочь, девочки, да. Вот с кем вы сейчас не можете прийти к общему знаменателю, с кем у вас есть какие-то натянутые отношения, ссоры, паузы, молчанки, да, то есть либо вы переживаете за состояние здоровья этой женщины, здесь все отляжет, здесь ситуация обнуляется, закрывается, да, и, как говорится, вы обретаете внутреннюю гармонию и покой. Если сейчас у вас есть проблемы с вашим, девочки, здоровьем, ментальным, физическим, да, то, соответственно, здесь у кого-то могут не подобрать, не поставить диагноз, да, то есть у кого-то здесь затяжные какие-то хронические
хронические заболевания в стадии обострения, где вот что не делаете, как ни одно, так второе. Здесь тоже идет исцеление и выздоровление. Что на пороге? У кого-то долгожданная встреча с кем-то из ваших родных и близких, приятные посиделки, шумные компании, девочки, подарки, да, то есть вам, от вас кому-то, обмен, то есть, но здесь идут какие-то приятные встречи, посиделки вот с кем-то, да, из ваших родных и близких. Притом это могла быть долгожданная встреча, запланированная, у кого-то неожиданный момент, да, когда придется менять какие-то свои планы. Но здесь у вас очень хорошее на пороге времяпрепровождение, которое как-то вас энергетически прокачает, подбодрит, да, то есть сможете расслабиться, выдохнуть, отдохнуть. У кого-то здесь в прямом смысле слова может нарисоваться долгожданный отдых, притом у кого-то запланированный, да, и вы восстановитесь по полной, что называется, энергетически, а у кого-то подвернется случайная счастливая возможность, да, и вы ею воспользуетесь, и тоже, девочки, не пожалеете. Здесь вот такие у вас интересные события. Четвертый вариант, кто у меня выбрал его или королеву пентаклей. Давайте изначально глянем, какая женщина пришла, понимать, ваш ли это расклад. Очень выносливая, стойкая, девочки, целеустремленная, кто-то скажет упрямая, несговорчивая. Но это потому, что вы четко знаете, чего вы хотите. У вас своя жизненная позиция, у вас своя система взглядов, да, и впадать в жертвенность вы больше не собираетесь в угоду кому-то, да, чтобы кому-то было хорошо, а вам не очень. Вы на это уже насмотрелись, у вас эта школа жизни за спиной, и вы сказали, с меня хватит, я не апельсин, чтобы всем нравиться, да, и угождать всем не буду, растащат на воротники. Есть у меня женщина, которая отрастила когти, девочки, вы научились себя отстаивать, вы научились себя защищать, вы научились говорить слово «нет», что весьма и весьма важно, особенно в том мире, в котором мы сегодня живем. При этом у меня здесь очень легкая в общении может быть женщина, если человек или люди вам приятны, да, то есть вы отличная хозяйка, вы прекрасная мать, вы очень чутки, отзывчивы, кто-то мне здесь действительно любит парфюмы, да, то есть кто-то любит легкие натуральные воздушные ткани, кто-то мне коллекционирует что-то, какие-то там сувениры из стекла, чашечки, девочки, бокальчики, да, то есть какие-то такие милые вещицы, кто-то, кстати, своими руками что-то может очень хорошо делать. И вот в вашем обществе на самом деле всегда комфортно, приятно, опять-таки, если эти люди вхожи в круг вашего доверия. Кто-то у меня здесь медийная, публичная, творческая личность, кто-то обладает какими-то талантами, поет, рисует, танцует, да, то есть вы очень, девочки, яркая как внешне, так и как личность, и поэтому у вас за спиной всегда много и восхищенных взглядов, и, конечно же, каких-то колких, язвительных, завистливых, девочки, языков. Но самое главное, что вы и на это уже научились не обращать внимания. Если вы узнаете себя, давайте спросим, что же стучит, гремит, на пороге стоит. Итак, что стучит? Смотрите, у кого-то исполнение какого-то вашего желания, да, связанного с материальной составляющей. Это может быть покупка, это может быть какая-либо рода поездка, это может быть решение каких-то документальных, юридических вопросов. Да, то есть у кого-то, девочки, здесь неожиданное признание в чувствах от мужчины, от которого вы его не ждете. И не ждете потому, что не хотите уже этого слышать. Но вот он нарисуется, может быть, конечно, стихии огня, или другой, это общий расклад на вашу голову, как снег среди ясного неба, да, то есть запоздалыми какими-то, девочки, признаниями. Что вам с ним делать, решать, каждый это общий расклад. Кто-то к черту пошлет, кто-то к сердцу прижмет, опять-таки, но вот вас ждет такой сюрприз. Притом это будет спонтанное решение, спровоцированное чувствами, эмоциями данного человека, который уже просто не сможет
смолчать, девочки. У кого-то здесь действительно проявление просто тайного поклонника, который вас обескуражит, и с ним вы можете встречаться, пересекаться где-то, деловые вопросы, вопросы обучения у каждого свое, в быту. То есть и вот опять-таки каждая будет решать, нужен либо не нужен. Что гремит? Ну вот смотрите, у кого-то, да, перемены в личной жизни ввиду первой позиции. Притом у кого-то, кто вот пошлет, да, то есть товарища, здесь жизнь подарит новое здравствуй, что называется, не отходя от кассы. Мужчина стихии земли, но не обязательно, который, кстати, девочки, вам поможет в решении какого-то вопроса, какого-то дела. Обратитесь куда-то за помощью, за консультацией, за какой-то услугой в работе, либо там к вам, да, кто-то придет, если вы взаимодействуете в открытую с людьми, я имею в виду не дистанционно. То есть это общий расклад. И здесь у кого-то может потом проиграться новое знакомство, у кого-то переход на новый уровень, да, то есть с человеком, вот, если вы свободны, и здесь вернется кто-то, да, и кто его ждет и хотел бы, здесь будет развитие событий. Если вы сейчас находитесь в отношениях и в ссоре с вашим партнером, здесь будет примирение по его инициативе. Если, девочки, вы сейчас делите имущество, находитесь в бракоразводном процессе, здесь вы отстоите свою позицию. Если ваш мужчина, с которым вы находитесь в отношениях, еще не предложил вам руку и сердце, он это сделает. Вот такой момент. Кто в ссоре и хочет помириться, те, естественно, помирятся. Давайте спросим, что на пороге. Ну, смотрите, у кого-то решение какого-то имущественного вопроса, связанного с недвижимостью в том числе. Да, это могут быть какие-то дебаты, дележки с вашими родственниками на эту тему. Если вы сейчас, допустим, в ссоре с кем-то из ваших родных и близких, отцом, допустим, да, то есть у кого-то девочки с сыном, здесь будет примирение. У кого-то здесь прояснится какой-то вопрос, связанный непосредственно с делами, с работой. Если кто-то у меня ждет приема на работу, да, там подтверждение прохождения собеседования, вы получите долгожданные вести. Кто ждет у меня весточки о повышении, вы ее получите. Кто у меня подавал заявку там на повышение окладов и тому подобное, это желание, девочки, тоже будет исполнено. Здесь как-то идет вот оценка вас по достоинству, понимаете? Опять-таки, если сейчас кто-то у меня планировал беременность, вы получите радостные вести, да, что, как говорится, счастью девочки быть. У кого-то это кто-то из ваших родных и близких может вас порадовать, если у вас, допустим, есть дети, да, уже в таком возрасте, можете получить радостную весточку, девочки, от них. Здесь как-то многолюдно сегодня, у каждого будет свой вариант, но вот такие интересные события, собственно, спешат в вашу жизнь. Я вам всем желаю счастья, с вами была я, Алика, увидимся, пока-пока.